От дымных ям в земле до современных дизайнерских шедевров. Путешествие сквозь века, раскрывающее, как простой очаг огня стал сердцем европейского дома, зеркалом социальных изменений и двигателем технологической мысли. Огонь – первый дар Прометея, ставший основой выживания. Но как человек приручил этот дикий дух, заключил его в камень и кирпич, сделал центром своего жилища. История камина – это не просто история отопления, это история семьи, власти, искусства, инженерии и самой души европейского дома. Огонь в очаге согревал тела и формировал общество. Акт первый. Дымные начала. Античность, раннее средневековье. Римляне, мастера инженерии, прятали огонь под полами своих бань. Эти устройства называли гиппокаусты. Горячий воздух из печи пропускали в полостях под полом и таким образом нагревали помещение. Но с падением империи знания были утрачены. В раннем средневековье огонь вернулся в центр жилища. Открытый очаг. Дым висел тяжелой пеленой, пропитывая стены и одежду, но даруя тепло и свет. Представьте, одно помещение, очаг посередине, дым ищет путь наружу через дыру в крыше или в стене. Это был не просто способ обогрева, это был центр всей жизни, готовка, свет, общение. Но цена – вечная копоть, высокий риск пожара и холодные углы. Слово «камин» от латинского «каминус» – очаг, печь – уже существовало, но настоящая революция была еще впереди. Акт 2. Рождение камина. Камень, огонь и власть. Высокое и позднее средневековье, XII-XV века. Прорыв пришел с развитием каменного зодчества. К XII веку камин начал приобретать знакомые черты, его стали встраивать в стену. Появился задник и каменный колпак, направляющий дым в узкий дымоход. Это изменило все. Перенос очага к стене и создание дымохода резко улучшили тягу. Это означало меньше дыма в помещении, больше тепла от излучения камина и возможность иметь несколько комнат. Это была настоящая технологическая революция в быту. Но камин быстро стал символом статуса. В замках феодалов они были огромными, способными вместить целое бревно. Каминный зал – центр власти, место перов и принятия решений. Каминная полка украшалась гербами и резьбой. Огонь по-прежнему был жизненной необходимостью, но теперь он еще и говорил о богатстве и могуществе. Представление о домашнем очаге, о месте у камина как о сакральном пространстве семьи зарождается именно здесь. Это уже не просто костер, а архитектурный элемент, вписанный в социальную структуру. Акт 3. Золотой век. Искусство у огня. Эпоха Возрождения принесла не только интерес к античности, но и расцвет каминного искусства. Камин стал холстом для лучших мастеров. Мрамор, алебастр, расписные изразцы, сложнейшая резьба – все служило украшением очага. Камин окончательно стал сердцем интерьера. Вокруг него собиралась семья, велись беседы, там читали книги. Появились изящные каминные экраны, наборы инструментов, кочерга, щипцы, совок. Часто произведения искусства сами по себе. Но это был и век контрастов, роскошь дворцов и скромные, но уже эффективные камины в домах обычных бюргеров, обычных горожан. Каминные принадлежности XVIII века – это вершина кузнечного и литейного мастерства. Их делали не только функциональными, но и невероятно элегантными, отражающими стиль эпохи. Акт 4. Дым над городом. Упадок и трансформация. Промышленная революция. Начало XX века. Промышленная революция принесла тепло в дома новыми путями. Угольные печи и позже центральное отопление оказались эффективнее и дешевле. Дым от миллионов каминов стал бичом городов, рождая знаменитые гороховые супы смога над Лондоном и другими мегаполисами Европы. Камин с открытым огнем крайне неэффективен. До 80% тепла просто улетает в трубу. Печи на угле или дровах, а затем паровое и водяное отопление были логичным ответом на потребности растущих городов и промышленности. Камин, как основной источник тепла, уходил в прошлое. Но он не исчез. Он трансформировался. В богатых домах он оставался символом роскоши и уюта. В стилях модерн и ар-деко камины стали лаконичнее, но не менее выразительными. Однако его роль как главного кормильца и обогревателя была утрачена. Огонь в очаге стал больше для души, чем для тепла. Акт 5. Вечный огонь. Символ в современном мире. 20-21 век. В эпоху центрального отопления, кондиционеров и электричества камин казался анахронизмом. Человека снова потянуло к огню.
Не из нужды, а из потребности души. Камин сегодня – мощный эмоциональный якорь в пространстве. Он создает атмосферу, уют, фокусную точку. Дизайн стал невероятно разнообразным. От ультрасовременных газовых и биокаминов без дымохода до стилизации под старину. Это уже не отопительный прибор, это арт-объект, создающий настроение. Треск огня, мерцание пламени – это древние архетипические стимулы. Они успокаивают, снимают стресс, создают ощущение защищенности и примитивного комфорта. В нашем цифровом мире этот аналоговый ритуал особенно ценен. Но огонь по-прежнему требует ответственности. Вопросы экологии, выбросы, вырубка лесов, безопасности, эффективности заставляют искать новые решения. Сертифицированные дрова, высокоэффективные топки, экологичное биотопливо и электрические имитации, поразительно близкие к реальности. От дымных ям до хромированного дизайнерского арт-объекта камин прошел долгий путь. Он отразил в себе все: технологические взлеты и падения, смену эстетических идеалов, борьбу за комфорт и чистый воздух, иерархию общества. Менялись материалы, формы, эффективность, но суть оставалась неизменной. Камин – это больше, чем источник тепла. Это место притяжения, символ дома, островок спокойствия и созерцания. Пока человеку нужны душевное тепло и связь с древними стихиями, очаг будет жить, преображаясь, но сохраняя свою магию.